И четвертый способ это отклик на это слово. Нам прочитали стих, да, у нас появляется внутри какая-то болезнь, да, возможно, стих стих нас есть способы. Таким образом, мы переводим этот стих в дальнейшую молитву вообще не поздно. И э вот в Библии есть может, пример этого последнего способа молитвы Это предпоследний стих, да, Иоанн а, пишет. Господь э говорит, тот, кто свидетельствует, это говорит, да, я прихожу скоро. Дет Иоанн отвечает, аминь, приди, Господь Иисус. Аминь, Господь Иисус. О, Господь, Иисус. Господь Иисус. Господь Иисус. Таким образом, молитва чтения, братья и сестры, это один из способов, да, мы можем наслаждаться словом. Мы принимаем это слово, это, это, это дух, эту жизнь, да, у нас. Как мы можем раздавать слово в наших друзей, да? что мы не имели знали да, нашим разумом слова, как будто у нас память, что как Бог убивает, как Дух животворит. И когда у нас есть слово, это запас, это да, мы можем говорить из нашего духа. Мы можем раздавать жизнь нашей наших наших всех, кто нас окружает. Господь Иисус. И, не То есть у нас есть время 5-10 минут, мы там можем собираться, молить, начитать, наслаждаться Господом. Это слово, просто истекать из вас. Аминь. Слава Господу.